بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. Амма ба'д. На прошлом уроке, с дозволением Аллаха Субханаху ва Тааля, мы уже приступили к непосредственному чтению самой поэмы и начали разъяснять первую строку этой поэмы. Баракаллаху фикум. И первая строка звучала у нас: «Тамассак бихаблиллахи ваттаби'ил худа, ва ла таку бид'иян ла'аллака туфлиху». То есть придерживайся или сильно вцепись, заверь в Аллаха и следуй за прямым руководством, и не будь инноватором, нововведенцем в религии для того, чтобы ты преуспел. Так говорит имам Ибн Аби Дауд. И сегодня мы продолжим разъяснение этой строки из поэмы. Из условий неукоснительного следования за Кораном и Сунной является отсутствие противоречия пути первых поколений мусульман. Так как Аллах Субханаху ва Тааля говорит: وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. То есть Аллах Табарака ва Тааля говорит: и тот, который воспротивился пророку после того, как прямой путь стал для него ясен, и не последовал по пути мусульман или верующих, то есть в этом случае это сподвижники, то мы направим его туда, куда он обратился, и ведем его в гиену, как же скверно это место пребывания, говорит Аллах Табарака ва Тааля. Ибн Кудам аль-Махдиси, рахматуллахи алейхи, комментируя этот аят, говорит: «Фаман ахаббаль кауна ма'ас салафи фил ахира, ва ан якуна мау'удан бима у'iду бихи миналь джаннати валь ридуани, фальяттаби'хум би ихсанин, ва ман иттаба гайра сабилахум, дахаля фи умуми каулихи та'аля, ва ман юшакикир расул мин ба'ди ма табайяна лахун худа». Аль-ая. Он говорит: и тот, который хочет быть и пребывать вместе с праведными предшественниками, то есть с первыми поколениями мусульман, из подвижников и из табиинов, если он хочет пребывать вместе с ними в судный день, то есть в будущей жизни, и хочет достичь того, что Аллах Субханаху ва Тааля пообещал им из райских садов, и из довольствия Аллаха Субханаху ва Тааля, то пускай такой человек следует за ними, за сподвижниками и табиинами самым наилучшим образом. А тот, который не следует по их пути, то он заходит под этот аят. И прочитал аят, который мы только что с вами зачитали. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى. Аль-ая. Ибн Таймия, рахматуллахи алейхи, комментируя этот аят, также говорит: وَمَنْ ظَنَّ أَنَّهُ يَعْرِفُ الْأَحْكَامَ مِنَ الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ بِدُونِ مَعْرِفَتِهَا بِمَا قَالَ هَؤُلَاءِ الْأَئِمَّةُ وَأَمْثَالُهُمْ فَهُوَ غَالِطٌ مُخْطِئٌ. И тот, который считает то, что он знает постановления из Корана и Сунны, но то есть ситуация такая, что он на самом деле не знает изречения и понимания этих имамов, то есть подвижников и табиинов, и также других имамов, да, атба'у табиин, не знает их понимания, то есть каково было понимание этих людей, этих имамов относительно контекстов Корана и Сунны, то такой человек, то есть он заявляет, что он знает Коран и Сунну, но однако не знает понимания праведных предшественников этим священным текстом, такой человек галитун мухты, глубоко ошибается, говорит Ибн Таймия, рахматуллахи алейхи. Так как тот, который хочет познать действительное постановление или смысл аятов из Корана и хадисов из священной сунны, такой человек должен знать, как это должно пониматься и как это понимали сподвижники и их ученики. Да. И также имам Ибн Аби Дауд у нас говорит: «Валя таку бид'иян ла'аллака туфлиху». Он говорит: и не будь нововведенцем, не будь инноватором в религии, для того, чтобы ты приобрел успех. Что такое бид'a? Бид'a, ученые говорят, это любое слово или дело или убеждение, которым человек хочет приблизиться к Аллаху. Смотрите,
который хочет приблизиться к Аллаху, то есть, и чего не делал пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, или то, с чем не пришли священные тексты Корана и Сунны. Да, то есть, это любое дело, на которое не указывает Коран и Сунна, но этим делом человек пытается достичь приближения к Аллаху субханаху ва тааля из слов, и дел, и убеждений. Баракаллаху фикум. И таким образом он хочет сравнять вот эти вот действия, то есть, вот эти инновации в религии, он хочет сравнять это с чем? С истиной. То есть, сравнять с Кораном и Сунной. Это определение, то есть определение бида'а, дал такой ученый, как Шатиби в своей книге Аль-И'тисам, и также это определение дали другие ученые, такие как шейх Зейд Аль-Мадхали и другие. Рахматуллахи алейхим. То есть мы узнали, что такое бида'а, и здесь Ибн Аби Дауд, он говорит, не будь нововведенцем. Откуда он это взял? То есть откуда он взял не будь нововведенцем, не будь инноватором в религии. Валя такум бид'ия. Откуда он это взял? Он это взял из аятов, где Аллах Табараку ва Тааля говорит: «Валя таркану иля лядина золяму фатамассакумун нар». Он говорит, и не опирайся, или, то есть, не будь вместе с теми, которые поступают несправедливо. Если ты будешь вместе с ними, то тебя также коснется огонь вместе с ними, говорит Аллах Субхану ва Тааля. «Валя таркану иля лядина золяму фатамассакумун нар». То есть, и не опирайтесь, не будьте вместе с теми, которые поступают несправедливо. Если вы будете так делать, то вас вместе с ними постигнет огонь, говорит Аллах Субхану ва Тааля. И в этих аятах содержится предостережение людей от бида'а и от ширка, и от их приверженцев. И также в хадисе, который вывели имам Аль-Бухари и Муслим, Аиша, радиаллаху анха, говорит: «Таля Расулуллахи саллаллаху алейхи вассаляма, хуа аллази анзаля алейка аль-китаба минху аятум мухкаматун хунна уммуль китаби ва ухару муташабихат. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب». То есть посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, однажды, как это говорит Аиша, радиаллаху анха, однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, прочитал следующий аят. То, что Аллах, то есть «Хуаллиди анзаля алейка аль-китаб», то есть это тот аят, который мы зачитали, то есть Аллах, табараку ва тааля, это тот, который ниспослал для тебя Писание, о Мухаммад. И в этом Писании есть явные, открытые аяты. И это, говорит, является основой Писания, то есть основой Писания являются явные, открытые, ясные аяты, говорит. И есть другие аяты, которые иносказательные. Иносказательные. То есть что такое иносказательные аяты? Это те аяты, которые люди могут понять неправильно, но однако их смысл, то есть знают ученые, как это придет в аяте сейчас. Дальше Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Фаамма лядина фи кулубихим зайгун», и те, у которых в сердцах есть отклонение, заблуждение, фаяттабиуна ма ташабаха минху, то они следуют за этими иносказательными аятами. Почему? Ибтиго аль-фитна, желая тем самым смут, вабтиго атауили, и желая тем самым добраться до истинного смысла этих аятов. «Вама я'ламу та'уилаху илляллаху варрасихуна фил илм». То есть, и не знает истинный смысл этих аятов никто, кроме Аллаха и тех людей, которые тверды в своих познаниях, шариатских познаниях. И эти люди, которые тверды в своих шариатских познаниях, они говорят: «Аманна бихи», то есть мы уверовали в Коран, «Куллун мин инди роббина», то, что этот Коран полностью от нашего Господа, «Вама язаккару илля улюль альбаб». И Аллах Субхану ва Тааля говорит: и не поминает назидание никто, кроме обладателей разума. После того, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, прочитал этот аят, он сказал: «Иза раайтуму аллазина яттабиуна ма ташабаха минху, фаулаика аллазина саммаллаху фахзарухум». Если вы увидите таких людей, которые следуют за иносказательными аятами, то это те, которых Аллах Субхану ва Тааля назвал в этом аяте «фахзарухум». Остерегайтесь таких людей, говорит посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И этот хадис посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, то есть явно указывает на то, что человек должен остерегаться ради сохранения своей религии заблудших людей. Баракаллаху фикум. Имам ан-Науви, рахимахуллаху тааля, комментируя этот хадис, говорит: «Ва фи хадаль хадиси ат-та'зиру мин мухалатати ахли az-зай'и, ахли az-зайги ва ахли аль-бид'и, ва ман яттаби'у аль-мушкилати лиль-фитна». Говорит, и в этом хадисе есть указание или есть предостережение от того, чтобы человек находился заблудшими людьми
и с носителями инновационными воззрениями в религии. И тех, которые следуют за иносказательными аятами. Для чего? Для того, чтобы возбудить смуту среди людей. Баракаллаху фикум. То есть это касается таких людей, которые хотят и распространяют деструктивные свои воззрения среди мусульманской молодежи. То есть человек должен остерегаться таких людей. Баракаллаху фикум. И также на это указывает, на то, что человек должен сторониться ахлюль бида, указывает хадис, который вывели имам аль-Бухари и Муслим, от Кааб ибн Малика, то, что когда они не пошли на битву при Табуке, то, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, запретил людям разговаривать с ними за то, что они не вышли в поход. И люди, говорит Кааб, фачтанабана нас, и люди стали остерегаться нас. Ватагойяру лана, и они изменились. То есть раньше они были любезные и дружелюбные, а сейчас они изменились к нам. Хатта танаккарат фи нафсиль ард. Фамахи аллати а'рифу, говорит. Так что я уже перестал узнавать ту землю, на которой я нахожусь. Как будто я нахожусь на другой земле, говорит Кааб. Фалабисна аля залика хомсина лейла. И говорит, и мы пребывали в таком состоянии 50 дней. 50 суток они пребывали в таком состоянии. И в чем здесь заключается? То есть, причем, то есть, зачем делать бойкот? Зачем остерегаться? И чтобы те люди исправились. И чтобы самому не заразиться заблуждениями, которые носят эти люди. И говорит имам аль-Багави, рахматуллахи алейхи, в своей книге «Шарху сунна», «Вафихи далилюн аля анна хиджрана ахлиль бидаи аля та'бид». И в этом хадисе есть указание на то, что оставление и бойкотирование ахлиль бида, приверженцев нововведений и инноваций в религии, аля та'бид, то есть его срок вечен, пока тот не оставит свои заблуждения. Да? Так как мусульманину нельзя прерывать отношения со своим братом-мусульманином больше 3 дней, как это пришло в других хадисах. Но однако, если тот мусульманин является из заблудших, то его надо оставить, пока он не откажется от своих деструктивных воззрений. Баракаллаху фикум. И говорит наш шейх Абдуллах аль-Бухари, аль-бидау сабабун раисун линакды асли ли'тисам, говорит. И эти нововведения, эти инновации являются основной причиной нарушение первой основы, которую мы упомянули, а это неуклонное исследование за Кораном и Сунной. Баракаллаху фикум. Так как Аллах табарака ва та'аля сказал: «Инналь лавина фарраку динахум ва кану ши'ан ласта минхум фи шей». Аллах субхану ва та'аля говорит, те, которые разделили свои религии на разные партии, то ты, о Мухаммад, не являешься из них. Говорит Аллах субхану ва та'аля в суре Ан'ам, 159 аяте. Комментируя этот аят, Ибн Кафир, рахимахуллаху та'аля, говорит: «Ваззахиру анналь аята амматун фи кулли ман фарака дин Аллахи ва кана мухалифан лаху». И ясный и явный смысл аята, то, что этот аят является всеобщим, и в него заходит каждый, который отвернулся от религии Аллаха, и который противоречит ей. فَإِنَّ اللَّهَ بَعَثَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ. Ведь поистине Аллах субхану ва тааля отправил своего посланника с прямым руководством и с истинной религией. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, чтобы эта религия стала поверх остальных. وَشَرْعُهُ وَاحِدٌ لَا اخْتِلَافَ فِيهِ. И религия пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассаляма, одна. Там нету никакого раскола и разногласий. ولا افتراق ولا اختلاف فيه ولا افتراق فمن اختلف فيه وكانوا شيعا أي فرقا كأهل الملل والنحل وهي أهواء والضلالات فالله قد برأ رسوله مما هم فيه. Говорит. И те, которые разделяются в этой религии на разные партии, секты, организации. И что это такое? Партии, говорит Ибн Кафир, это разные, то есть пристрастия людей и разные заблуждения, то есть воззрения деструктивные, которые противоречат Корану и Сунне. И разные заблуждения. То есть вот если люди, то есть, будут вводить разные инновации и заблуждения в религии Аллаха и будут тем самым разделяться на партии, фаллаху кад барра расулаху мимма хум фихи, то Аллах табараку ва тааля отдалил своего посланника, то есть пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассаляма, и отрекся от таких людей. То есть отрек своего посланника от таких людей, говорит. وهذه الآية, говорит Ибн Кафир, كقوله تعالى شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Этот аят подобен
другому аяту, где Аллах Субхану Тааля говорит: Аллах узаконил для вас такую религию, которую Он завещал Ною, и которую Он ниспослал тебе, о Мухаммад, и которую Он завещал Ибрагиму, то есть Авраму, и Моисею, и Иисусу. И что это за религия? Ан акиму дин ва ля татафарраку фи. То есть, чтобы вы выполняли все религиозные предписания Аллаха, и чтобы вы не разделялись в этой религии. Вафиль хадиси, и в хадисе, говорит Ибн Кафир, пришло то, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Нахну маашир аль-амбия ауляду алла, динуна вахид». Говорит, мы, говорит, пророки, мы дети одного отца, но разных матерей, говорит. Динуна вахид, наша религия одна. То есть основа религии, основа убеждений у них одна, у пророков. Но однако законы в религии, халяль, харам и так далее, разнятся. Ибн Катир говорит: «Фахада хуа сиратуль мустаким». Это и есть прямой путь. «Вахуа ма джаат бихи русуль». Это то, с чем пришли все посланники. «Мин ибадати Аллахи вахдаху ла шарика лах, ва тамассуки би шариати расулиль мутааххир». Говорит, что это за религия, что это за прямой путь? Он говорит, это чтобы люди поклонялись единственному Аллаху и не предавали ему сотоварищей. И вторая вещь, чтобы они придерживались за сунной посланника Аллаха, за религией посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, который является последним из пророков. «Вама халяфа фадалалатун ва джахалатун ва араун ва ахва». Говорит, а все, что противоречит этому, то это заблуждение, это невежество, это всякие умозаключения и страсти. «Варрусулю бураау минхум». И все посланники, не только посланник Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, но все от Адама до пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассаляма, они отрекаются от этих воззрений. Потому что Аллах Субхану ва Тааля сказал в этом аяте: «Ласта минхум фи шей», и ты не являешься из них, о Мухаммад. Баракаллаху фикум. И также здесь надо обратить внимание на то, что Ибн Аби Дауд, рахимахуллаху тааля, нам сказал: «Тамассак бихаблиллахи ваттаби'иль худа», и следуй за прямым руководством. Что это такое худа? Что такое худа, прямое руководство? Худа — это то или все то, с чем пришел пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассаляма. И это является сиратуль мустаким, прямым руководством. И это заключает, то есть в себе, то есть худа, прямое руководство, заключает в себе, или прямой путь заключает в себе аль-ильман нафи', то есть полезные знания, чтобы человек приобретал полезные знания. Что такое полезные знания? Это знание Корана и Сунны. Это знание Корана и Сунны. То есть, конечно же, с пониманием первых поколений мусульман. И все этого достаточно для того, чтобы быть на прямом руководстве? Нет, этого недостаточно для того, чтобы человек был на прямом руководстве. Был на истине. Еще что надо сделать? Аль-амалю ссалих, чтобы человек совершил праведные дела. Праведные дела, основываясь на те знания, на те полезные знания, которые он приобрел. Баракаллаху фикум. И ануа'уль хидая, то есть виды прямого руководства, они у нас бывают 4 видов. Как говорит Ибн Кайим, рахматуллахи алейхи, в своей книге Бадай'уль фаваид. Он у нас говорит то, что ануа'уль хидая арбаа, то есть прямое руководство, или то, как Аллах наставляет людей на прямой путь, бывает 4 видов. Первый говорит: аль-хидаятуль амма, аль-муштарака байна аль-хульки, аль-мазкура фи каулихи та'аля, каля раббуна аллази а'та кулля шей'ин хулькаху, thumma хада. То есть, что это такое? Это всеобщее прямое руководство или всеобщее наставление от Аллаха Табарака ва Тааля для всех творений. И это то, что было сказано в аяте «Каля Раббуна», то есть наш Господь, «Аллази а'та кулля шей'ин хулькаху», это тот, который дал для всех творений их облик и внешний вид, «Thumma хада», и направил на прямой путь. Что такое хада? Что за прямой путь? Это то, что человек знает все свои функции. То, что новорожденный ребенок, он сразу знает, где ему искать молоко. То есть любое животное, когда оно рождается на свет, оно знает, откуда брать свой риск, свое пропитание и так далее, да, баракаллаху фикум. И то, что, например, как обитают животные и как обитают люди, да, то есть люди не становятся животными и не живут как животные. Они живут таким образом, как Аллах Субхану ва Тааля наставил их. Баракаллаху фикум. Это первый вид. То есть в нем, то есть это когда Аллах Субхану ва Тааля наставляет на прямой путь и людей, и животных, и так далее.
Второй вид прямого руководства, прямого пути, он говорит: «Хидаятуль баяни вад далаляти вад та'риф линадждаиль хайри вад шар ва тарикайн наджати валь халяк». Это когда Аллах Субхану ва Тааля указывает людям на прямое руководство, на истину. Что такое хорошо, а что такое плохо. Где их спасение, а где их погибель. Где благие дела и где грехи. Баракаллаху фикум. Это то, что Аллах Субхану ва Тааля дает нам разум, то, что Аллах Субхану ва Тааля дает нам фитру, то есть природное естество, которое у нас есть. То есть мы изначально знаем, что воровать это плохо, даже если нам никто это не скажет. Даже любой вор, если он сейчас вспомнит свое первое воровство, он наверняка помнит, как колотилось его сердце, как он чувствовал вот это вот, то есть вот этот момент. Он понимал, что он поступает плохо, да, но со временем он привыкает, и потом уже это чувство пропадает. Но вот это вот первое его чувство, это и есть природное естество, аль-фитра, которое Аллах Субхану ва Тааля заложил в каждом человеке. Это второе. Третье, то, что он не спосылает посланников. И четвертое, то, что он не спосылает для нас книги, объясняя там истину, объясняя там добро и зло. То есть это также является хидай, то есть прямым руководством, на которое Аллах Субхану ва Тааля наставляет людей. Третий вид прямого руководства – хидаяту тауфики валь ильхами, вахия аль-хидаяту аль-мустальзимату лиль-ихтида, фала ятахаллафу анха, вахия аль-мазкура фи каулихи та'аля, юдиллу ман яша, ва яхди ман яша. То есть третий вид хидая прямого руководства – это тауфик, это напутствие Аллаха Субхану ва Тааля. Это когда Аллах Субхану ва Тааля не только тебе показывает, что такое добро и зло, но, однако, помогает тебе сделать добро. И помогает тебе оставить зло. Это и есть ат-тауфик. Ат-тауфик, как Ибн Кайим говорит, «Ан ядулляка Аллаху аля хайрин, ван ю'инака алейхи». Это когда Аллах Субхану ва Тааля показывает тебе благо, что такое хорошо. И все, и оставляет? Нет. А затем помогает тебе совершить это благо. Это хидая тут тауфик. То есть третий вид хидая, да? То есть и вот эти два вида хидая, они должны собираться у мусульманина. Для тех людей, которые хотят быть на сиротуль мустаким, на прямом пути. И четвертый вид хидая, говорит Ибн Кайим, «Гояту хавиль хидая, вахияль хидаяту иляль джаннати ваннар», говорит. И следующий вид хидаи – это цель или конечный итог, то есть предыдущих видов прямого руководства. И это, то есть наставление человека на путь или наведение человека на путь рая или огня. Да? То есть тот человек, который познал добро и зло, если он сторонился зла и совершал добро, то конечный итог его и конечная цель его будет рай. А если же он узнал и не совершал дела в соответствии с этим знанием, то есть не совершал добро и оставлял зло, то его конечный итог будет в огне. И прибегаем к Аллаху Субхану ва Тааля от этого. Баракаллаху фикум. Это слова Ибн Кайима, рахимахуллаху тааля, в книге Бадаи'уль Фаваид. Также Ибн Кайим, рахимахуллаху тааля, говорит, и, наверное, на этом закончим. Да. Он говорит, рахимахуллах, это в его книге Рисаля, или ахади ихванихи, то есть когда Ибн Кайим написал письмо одному из своих братьев, он говорит: «Фал'абду муфтакирун иля л-хидая фи кулли лахза ва нафасин фи джами'и ма ятихи ва ядharуху, фа иннаху байна умурин ла ямфакку анха». То есть он говорит, раб Аллаха, человек, он постоянно нуждается в прямом руководстве, чтобы Аллах Табараку ва Тааля наставлял его. В каждое мгновение ока, с каждым выдохом и вдохом, говорит Ибн Кайим, он нуждается в этом руководстве, чтобы Аллах Субхану ва Тааля наставлял его. Во всех вещах, которые к нему приходят, и во всех вещах, которые он оставляет. Почему? Потому что человек, он пребывает в следующих ситуациях. Первое, говорит, «Умурун кад атаха аля гайри ваджхил хидая, джахлян, фаху мухтаджун иля ан ятлюба аль-хидаята иля аль-хакки фиха». Говорит, это такие вещи, которые человек совершает, не основываясь на прямое руководство, не основываясь на знание. И чем является причиной этого? Он говорит, джахль, это его невежество. То здесь, говорит Ибн Кайим, он нуждается в требовании прямого руководства в этом вопросе, чтобы он узнал истину в этом вопросе, говорит. А он говорит, вторая ситуация. «Анякуна арифан биль хидаяти фиха
فأتاها على غير وجهها عمدا فهو محتاج إلى التوبة منها. Это когда человек знает, что в таком-то вопросе надо поступать так, со стороны религии, со стороны шариата. Но, однако, он преднамеренно совершает вразрез этим знанием, этим полезным знанием. То здесь он нуждается, говорит Ибн Кайим, в прямом руководстве, чтобы Аллах Субхану Тааля наставил его на таубу, на покаяние, чтобы он оставил эти грехи и покаялся Аллаху Субхану Тааля. Третья ситуация. وأمور لم يعرف وجه الهداية فيها علما ولا عملا ففاتته الهداية إلى علمها ومعرفتها وإلى قصدها وإرادتها وعملها. أو أمور قد هدي إليها من وجه دون وجه فهو محتاج إلى تمام الهداية فيها. Или же есть такие вещи, которые он вообще не знает. Он и не знает, и не совершает дела ни в противовес с этими знаниями, ни в соответствии с этими знаниями. Либо же он знает в общем, то есть этот вопрос он знает в общем, и совершает дела, основываясь на эти поверхностные знания. Хорошо? То есть у него нет детального знания. То здесь, говорит Ибн Кайим, он нуждается в требовании прямого руководства на детальный разбор этого вопроса для того, чтобы он правильно поступал в нем. Дальше он говорит, وَأُمُورٌ قَدْ هُدِيَ إِلَى أَصْلِهَا دُونَ تَفَصِيلِهَا فَهُوَ مُحْتَاجٌ إِلَى هِدَايَةِ التَّفْصِيلِ أَوْ طَرِيقٍ قَدْ هُدِيَ إِلَيْهِ. То есть здесь он говорит, и есть такие вещи, в которых человек был наставлен на прямой путь, то есть в основных вопросах, в основе он на прямом пути в этих вещах говорит, да? Но, однако, он не знает ответвления, он не знает детали, да, этого вопроса. То здесь он нуждается в прямом руководстве, в детализации этого вопроса. И в том, чтобы он узнал ответвление этого вопроса, баракаллаху фикум. И дальше говорит, «Аутарикин кодум худя илейха, ваху мухтаджин иля хидаятин ухра фиха». Говорит, или же он был наставлен на прямой путь, на какую-то дорогу, но, однако, он все равно нуждается в другом прямом руководстве. «Фаль-хидаяту иля тарик шей, валь-хидаяту фин-нафси тарики шейн ахар», говорит. Ведь поистине, когда человек узнает, что какой-то путь это правильный, то что этот путь правильный путь, но, однако, идти по этому пути это совсем другое дело. Поэтому он должен знать, как идти теперь по этому пути, говорит, да? И приводит пример, то есть мы приведем пример. Например, человек приехал в Медину, и ему сказали то, что Мекка находится, то есть в этой стороне, скажем, да, в правой стороне, например, да, и даже покажут ему дорогу. Вот эта дорога, Тарик-уль-Хиджра, то есть Тарик-уль-Хиджра, это дорога, которая ведет в Мекку, из Медины в Мекку. То этот человек, он все равно не знает, он не знает, где останавливаться, он не знает, где заправиться, сколько заправиться, он не знает, какое продовольствие знать, он не знает, где повернуть, он не знает, где, если он повернет, его могут встретить разбойники. Он этого не знает, поэтому он может знать, да, эта дорога, Тарик-уль-Хиджра, она приведет к Мекке, но он не знает, как идти по этой дороге. И человек нуждается в хидае в этом вопросе, говорит. Почему? Потому что знать дорогу это одно, говорит Ибн Кайим, а идти по этой дороге и знать, как идти по этой дороге, где остановиться, где взять продовольствие, где не останавливаться, это совсем другая вещь. И здесь он также нуждается в прямом руководстве, говорит. Баракаллаху фикум. Дальше говорит, وَكَذَلِكَ أَيْضًا ثَمَّ أُمُورٌ وَهُوَ مُحْتَاجٌ إلى أن يحصل له فيها من الهداية في المستقبل مثل ما حصل له في الماضي, говорит. И есть такие вещи, в которых он был наставлен на прямой путь в прошлом. Но в будущем он может заблудиться в этих вопросах. Он может сбиться с прямого пути. То есть здесь он нуждается, чтобы Аллах Субхану Тааля удержал его или сделал в будущем так же, как он был в прошлом в этих вопросах, чтобы он был на прямом руководстве. Дальше говорит, وَأُمُورٌ هُوَ خَالٍ عَنْ اِعْتِقَادِ حَقٍ أَوْ بَاطِلٍ فِيهَا فَهُوَ مُحْتَاجٌ إِلَى هِدَايَةِ صَوَابِ فِيهَا. Есть такие вещи, то есть в акиде, да, он не знает, где истина, а где ложная в акиде, например, в вероубеждении, да, то есть здесь, конечно же, он нуждается в том, чтобы Аллах Субхану Тааля навел его на правильное мнение в этом вопросе. وَأُمُورٌ يَعْتَقِدُ أَنَّهُ فِيهَا عَلَى هُدَى وَهُوَ عَلَى ضَلَالَةٍ وَلَا يَشْعُرُ. Есть такие вещи, которые человек предполагает, что он на истине, и он даже не подозревает, что он на заблуждении. То здесь, конечно же, он нуждается, говорит Ибн Кайим, в том, чтобы Аллах Субхану Тааля направил его на истинный путь в этом вопросе. Баракаллаху фикум. وَأُمُورٌ قَدْ فَعَلَهَا عَلَى وَجْهِ الْهِدَايَةِ وَهُوَ مُحْتَاجٌ إِلَى أَنْ يَهْدِيَ غَيْرَهُ إِلَيْهَا وَيُرْشِدَهُ وَيَنْصَحُهُ فَإِحْمَالُهُ ذَلِكَ يَفُوتُ عَلَيْهِ أو يفوت عليه من الهداية بحسبه, говорит. И есть такие вещи, которые он узнал,
истину в этом вопросе, который он совершает деяния в соответствии с этими знаниями, которые он приобрел, но однако здесь он нуждается в другом прямом руководстве, а это чтобы он также направил на эту истину других людей. И чтобы он сделал наставление людям в этом вопросе, людям, которые не знают этот вопрос, чтобы он указал людям истину в этом вопросе. فَإِهْمَالُهُ ذَلِكَ, если человек будет пренебрегать этой вещью, то есть тем, чтобы показывать людям истину, показывать людям добро, показывать людям, что такое хорошо, если он будет пренебрегать этим, то он будет сам терять из своего прямого руководства, так же, как он пренебрегает наставлением других на прямое руководство, говорит Ибн Кайим. Почему говорит? «Кама анна хидаятуху лиль-гайр», говорит он, وتعليمه ونصحه يفتح له باب الهداية فإن الجزاء من جنس العمل. То есть есть правило, всеобщее правило в шариате, то, что воздаяние будет в соответствии с делом. Если человек будет другим людям указывать на то добро, которое он сам совершает, и эти люди последуют за ним, то его прямое руководство будет прибавляться перед Аллахом Субханаху ва Та'аля. Это вкратце, что сказал Ибн Кайим, и эти слова очень прекрасные, как вы, наверное, заметили. И на этом мы, наверное, закончим. Аллаху а'лям. Ва саллаллаху аля набийна Мухаммаду ва аля алихи ва асхабихи ва атба'ихи би ихсанин иля яумиддин.